Это арка Триумфа. Как и в многих европейских странах и городах. Большая красивая аллея. Вот. Я вошел в центральный парк Барселоны. Очень большой, пахнет цветами. Необыкновенно. Люди просто кайфуют. Релакс. Красивая дверь. Красивая статуя. Девочка грустит. Утонул любимый. Вот это парламент Каталонии. О, голый стрикер. Пальмы, пальмы, пальмы. Везде пальмы. Конечно, жара постоянная. Странная жара. Интересные деревья прямо в воде. Ага. Не знаю, как это, как они называются по-русски. Но знаю, что
Питер построен на это дерево, потому что он не боится воды. Питер, он построен на этих, на этой древесине. Смотришь фотографии? Да, смотрю. Еще увел прадеду смердеть, я учился, да. Где мама? А вот и мама. Да. Этого фонтана. Теперь идем наверх. Утреннее купание для дам. Čia iš visų, va, čia gera nuotrauka, visą. O stokas yra nuotrauka. Jo, apie tas viršinis fontanas. Это все еще центральный парк Барселоны. Ну, конечно, арабы черные. Как всегда, их полно везде. Ooh.
Очень много зелени везде, деревья. Море совсем рядом, пляжи.